День Победы. Это стихотворение было написано к 50-летию Победы. Воспетый и в стихах, и в пьесах, он как отец к своим сынам. Уже полвека на протезах, что не весна, приходит к нам. Он и страшнее, и прекрасней всех отмечаемых годин. Один такой в России праздник. И слава Богу, что один.